одна из причин стука на ВАЗ-2114, 09, 15. В общем, дюралевые тарелки. Если посмотреть, то на этом клапан просел. Получается, если посмотреть со стороны толкателя, вот этот толкатель отсюда отчетливо видно, то, что тарелка била по толкателю. То есть звук создавался такой же, как и при разрегулированном клапане. То есть здесь вот видно, что все нормально. И также на всех остальных. А вот один клапан у нас утонул, и тарелка стучит об толкатель. Не знаю даже, что сейчас делать буду. Возможно, пока что поставлю простые стальные тарелки, кстати, с распуском под спортивный распредвал. Но тем не менее стук такой же, как от разрегулированного клапана, или такой же, как при каком-нибудь разбитом толкателе в своем посадочном месте. Здесь это все плотно, так что обращайте внимание.